наконец подними глаза. Поймай мой взгляд. Отложу свой крест, сорви с головы вино. И вот, наверное, так же, как и выставил перед фонтаном, Люба Балса прошел один из садиков, сорвал две розы, вернулся, положил им чашу сердца, написал свое стихотворение, посвящение фонтану Бахчисарайского дворца. Фонтан любви, фонтан живой, принес я, брат, тебе две розы, люблю немолчный говор твой и поэтические слезы. А в 1824 году, три года после посещения дворца, выходит теперь поэма «Бахчисарайский фонтан». Она принесла небольшому городку Бахчисарай. Не надо меня снимать, я же не фонтан слез. А мне? Да. Здесь моя фонтан. Мама!